Вот для смеха. Вот с такой ногой. Тут и ожог, и опухоли, и боли жуткие вообще. Сейчас не видно, забинтовали. Черная нога была уже. То ли гангрена, то ли тромбоз, то ли саркома, хрен знает что. И вот после многочасовых торговлей, можно сказать, между костромскими больницами, каждая из которых пыталась от меня отбагриться, отфутболить куда угодно, только не к себе класть, потому что знают, что со мной шутки плохи. Они ж привыкли химичить, а без этого они уже не знают, как работать. А я этого не терплю. Никаких подлогов в истории болезни и так далее. Вот. И поэтому, значит, все-таки вот положили меня вот сюда, вот, в палату терапевтическую. С больной ногой вместо хирургии или там онкологии положили в терапию. Значит, но завтра в 12 я должен быть в онкодиспансере на приеме у какого-то там Тромбовецкого или Тромболецкого, хрен его знает. Вот. По поводу вот этой же ноги. Значит, зав. Поликлиникой онкологического диспансера Минухова Ольга Сергеевна. Хорошая, кстати, женщина, всегда ко мне нормально относилась. Вот, терпеливая, все. Она по телефону, я ей доложил, говорю, что делать-то? Нога опухает, болит уже давно, ступить не могу. То ли метастаз, то ли саркома, то ли что. Она говорит, надо исключить тромбоз, смертельное заболевание. Бери скорую помощь и ложись в хирургию. Если исключат тебе тромбоз, тогда мы будем заниматься по своему профилю, искать там метастазы, саркомы там и прочие дела. Но надо сначала, потому что с метастазами и саркомами можно жить, по крайней мере, полгода. Вот. А некоторые больше умудряются жить, которых лечат хорошо и вовремя. А с тромбозом можно подохнуть в один день. Тромб оторвался, попал в артерию или там в мозг и закупорил, и все, и летальный исход. Но она правильно, в смысле, посоветовала мне. Только вот она не ушла, она из Ярославля сама, ярославская. Уже лет 10 работает в Костроме. Вот, и она все не может привыкнуть, что в Костроме-то, в Ярославле тоже, конечно, химичат, я знаю, лежал во многих больницах Ярославля. Но в Костроме без этого вообще не могут. И тем более костромские больницы все от меня шарахаются, все без исключения. И областная, и госпиталь, и это онкодиспансер. Под любым предлогом не хотят госпитализировать и адекватно лечить. Вот, потому что боятся, что я жалобы пишу на них, но я пишу по делу, жалобы мотивированные. Я никогда не пишу зря. Вот этого-то им и не надо как раз. Если бы я писал бы дурацкие жалобы мимо кассы, они бы не боялись. Когда я попадаю прямо в десятку своими жалобами, прямо в цель, им скрыть нечем, вот они бесятся. Но их разгонять всех надо давно увольнять, начиная с департамента, начиная с губернатора, департамента здравоохранения, там, Росздравнадзора, все эти, значит, Ситников, Гирин,